фирма она должна нести ответственность за то что нести но у нас же ура поломка и спишем еще денег то есть у нас когда снег выпадает на улицах кому коммунальники да, радуются да, да. тысяча гривен каждая машина в карман пошла тысяча гривен да потому что можно списать сказать что она поехала и точно так же и в больнице Какая-то поломка... Так, вот должны люди быть такие специалисты, Не, которые должны... Я ну, вот, ну, смотрел уже все.. Нет, да ну, вот, поверьте, но... Специалисты делят ну, деньги, а, если а, идеи, а идеи. общественники их куда-то тут, ну, в больнице, поверьте, тут нечто. Ну, медицинская часть составляющая, она является только одной частью. Я если посмотреть на в общем на ситуацию, то там... Так, все так же, как и в других учреждениях. Ремонты, э, необоснованное не количество ставок, э, ну, если честно сказать, это ну, это с премиями, здесь. надбавками да мы мы немножко сидя, успокоились. Да то успокоились. Смотрите, вот. то есть формула где-то такая. Есть те люди, которые эти деньги распоряжаются, да, которые должны нести, а есть общественность, которая пытается этих людей контролировать. И вот между ними должна быть постоянно как противодействие борьба. Э, компромисс. Они все время должны быть в переговорах. Эти должны все время владеть информацией для того, чтобы все время требовать с них. И когда они между собой найдут компромисс, будут вести переговоры, вот тогда будет толк. А если мы сами отдельно себе что-то вот сидим, думаем, а они там себе по-своему дербали, то, то, то решения не будет. Почему мы и готовим сейчас громадские слухания? Чтобы мы заготовили вопросы перед громадскими слухами. Так, приготовьте нам вот эту расшифровку, вот эту, объясните нам этот вопрос, как вы себе видите. А на громадских Свою позицию а, мы, а давайте тогда искать компромисс вот, да. вот сейчас секундочку я еще я даю. забыл как раз сказать еще что ключевой и один из моментов этой совместной системы когда общественность оповещает заранее вот светлана просто это слово сказала я упустил то что заранее оповещают чтобы было время подготовиться это прописывается меморандумом, договором, хоть даже постановой. Нет, зачем? У нас угодно, есть положение но... про проведение консультации с громадской. Там четко написано, за месяц оприлюднится информация в правде и на официальном... За месяц. Поверьте, поверьте, но если будут они придерживаться 30-дневного срока, да, то не всегда будут успеваться. Во-первых, кто-то оприлюднил его в пятницу у 17 й дневного вечера. В понедельник в 11... Не-не-не, у нас вчера провели круглый стол, а за сутки буквально. Пришло ну, а, громадская рада, и буквально из громадских девчат... Четы, и что они всю информацию дали в Да, на, да, суд, за день. На ту я бы ну, да пришел, которую дали. Ну, а, на, на самом деле, просто, ну, а тут а, нужно не всегда нужны эти штыки, нужно эти а, штуки, нужно уметь показать этим коммунальным закладом, что э, мы, вот когда идет эта э, Компетенты. Э, компетент владеем информацией. Никогда да. они в это не поверят. Они боги, вы никто. Чаще да. всего думаю так, поверьте. Нет, тут просто нужно да. показать, что вы нужны э, любому учреждению, будь это лоббирование бесплатной юридической помощи, что вы снимаете с них часть работы, то, что вы будете вместо них делать эту работу. Потому что, ну, всегда есть э, тоже отделы, которые страдают от этих запросов, и все. Если э, это будет э, э, структуризировано, вот как-то... Распределить Если, обязанности. Ну, с другой стороны, я не... на конвейер, то... Все я таки... не согласна с тем, что мы будем делать за них часть работы. Они получают наши деньги, которые мы платим в бюджет, для того, чтобы их содержать. Да. Я считаю, что они, мы должны с них требовать выполнять их обязанности. Да. Да. Научитель их, они на сегодняшний день... Вот, э, вот мы, мы сегодня положение... Положение голове, я сегодня прочитала. Все, я что они из вот того, что на у нас в претензии, получаются. все прописано. <связано> Другой вопрос, что они просто не выполняют свои обязанности. Функциональные обязанности. Правильно. Что вы это контроль, контроль, еще раз контроль. Если они не будут вот этого всего чувствовать, что их контролируют, что требуют отчета, они этого делать не будут. Совершенно верно. А, поверьте, есть, есть стрижная вам... и кошена вот такая пословица. Есть стрижная, а Вы... Контролирующие органы прописаны законом. Громада контролирующим органом не является. Вы, мор... Вы можете будете контролировать. Ольга, можно сейчас секундочку, мы угу. уже будем расходиться. Да. Вы их и так будете контролировать, но вы говорите, что мы вместо вас, то, что вы перед нами отчитались, да, классно, вы выполнили норму закона, но общество об этом не знает, а мы донесем это до общества, чтобы все знали о ваших достижениях. Иногда, поверьте, нужно и, таким, и такие ну, подходы так, использовать, так, потому что будут общественные слушания. Когда мы будем добиваться? Значит, смотрите, на сегодняшний день Громадская Рада такое решение уже ухвалила. Но почему-то громадская рада не настаивает, чтобы оно проводилось. Поэтому, согласно положению про проведение консультации за громадской в месте достаточно трех громадских организаций, которые напишут заяву до мэра города и потребуют проведения В этом случае громадские слухания проводят обовязково. Поэтому я хочу как бы к вам еще обратиться. Есть Центр правовых технологий, он готов. Есть Агенция демократичного розыска. Нам нужна третья организация, которая подпишет вот это требование к городскому мэру провести громадские слухания на такую-то такую тему, запросить до участия тих-то, тих-то, то або создать рабочую группу по подготовке этих громадских, слухать, и пошли дальше по процедуре. Мне нужна на сегодняшний день третья громадская организация, которая подпишет такое требование э, к вискому голову. Мои не зарегистрированы. Ирина Васильевна была пчелки, они зарегистрированы. Вот. Она убежала, у нее еще одно собрание... На 7 часов. <связь> нет, ну, если Алексей, надо, я думаю, никаких проблем не послез. знаю, мне просить сейчас некого. Я некого? А кто? Ну не двух говорю. недостаточно. Двух недостаточно. Но мне нужно... А а обратитесь к Ирине Давайте вот кого у есть, кто не слышал. Кого у... А, есть же представительство. Не, у нас как бы попросить Комитер есть Комитер кого, но по факту нет некого. То есть вот вы на сегодняшний день да, состоит. А, все и плюс вот все не знает. Нет, а кого они тоже не в Донецке зарегистрированы? Представитель своих не есть. Ну, а, а, нет, ну нет, просто долго а передавать им письмо, что подписали, потом не По сказали. Алексею сейчас позвоним, может это самому. Я думаю, что третью организацию в городе Краматорске у нас не проблема. <как> Мы это делаем. Единственное, у меня к вам большая <как> при. То есть теперь вы чуть-чуть, э, свою задачу я сегодня, например, видела, да, чуть-чуть вам больше, глубже знаний, что до ваших прав, что до положений, э, с нашими закладами бюджетными для того чтобы и у вас будет еще целое время пока опять же не меньше чем месяц пока мы подадим это заявление пока сделаем подадим еще месяц прилюдный процесс подготовки чтобы вы тоже нарабатывали что-то. Возможно, какие-то запады. Возможно, пошли в больницах, помониторили, какая сюда. Может, уже какие-то медикаменты стали выдавать. Может, какие-то диагностики стали да, давать. Чтобы что уже свежая информация, пришли туда на громадские слухания и могли правильно формулировать вопрос. Почему я это говорю? Потому что, как правило, на громадские слухания приходит 10, максимум 15 громадских детей. И этот вопрос не актуальный. Причем на уровне этих громадских слухания, ты козел, нет, ты козел, да ты даже на козла не похожий. Понимаете, не владеют достаточной информацией люди. А еще есть время подготовиться. Плюс вот э, агенция еще, она а пол положение вы какое-то будете, да, да. прозорить. То есть мы будем как вариант предлагать ну, еще. мы да, уже да, просто да. более хотим подготовить сайт, чтобы он действительно мог временно или и положение э, и пропозиция. Ну, то есть момент. разместить все и то, что какого-то одесситов на областном сайте, чтобы можно было уже полностью расположить. Потому что ну, если честно, он сейчас немножко не подтянет всю область. А ну, город Краматорский Славянск мы сейчас прям готовы это сделать. Но... уже что-то выложили.